братья и сестры. Но сигнализацию до конца не победил, только нашел, где находится. Шум, стук, износ колес победил заменой рычага справа, да? На приезде есть еще какой-то щелчок слева. И у меня еще 2-летней давности с Авито сохранился левый передний амортизатор Каяба. Стоят тоже Каябы хорошие. Думаю, ну было, что от тех ям страдает вот эта втулка и шток гнется. В этой машине так было, или на этой ли машине было, в общем, не помню. Где-то валяется погнутая ось Каябы. Ну тут есть, буду проситься сейчас поменять я. Может, найду где стук. То есть в легком движении тук-тук, тук-тук. Я подозреваю, что может быть все-таки вот в этом месте стукает. Либо вверху втулки резиновые износились. Сейчас буду менять амортизатор. Под резиновые втулки положу резиновую прокладку. Добавлю. Как на той машине добавлял. Может, стук прекратится. Хочу далеко ездить на машине, не бояться. Так что все, натянул пружину. Затянул. Буду пробовать ее отцепить. Так, с завода нам досталась Каяба. Вот это 32 101. А 33 2101. А тут у нас 33 2505. Должны подходить. Тоже 7800 стоит такая одна штука. Давно 3 года, 4 года назад покупал на Авито. Хотел тоже в свое время подремонтировать, поставить. Но не поставил на ту машину. Продолжал ездить на сломанной. Потом поменял на заводскую. На мягкую. А тут раз есть. Буду пробовать, ребята. Все, спасибо, ребята. Крыло гниет насквозь. Ужас. Ой. Котик прибегал. Так, ну все, ребята. Будем ставить. Снимать эту коробку. Под коробкой там стоит пружина, резиновая втулка и две гайки на 10. Открутить. Загнать этот амортизатор новый. Стойку Каяба.